Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Верховная Рада Украины седьмого созыва сегодня закрыла четвертую сессию. После отчета о проделанной работе председатель Верховной Рады Александр Турчинов объявил о закрытии этой сессии и открытии пятой. Как это происходило? Спросим у нашего корреспондента Анны Каменевой. Она работает в парламенте. Аня, здравствуй, тебе слово. Здравствуй, Вика. Перед закрытием четвертой сессии депутаты почтили минутой молчания память патриотов Украины, которые погибли под Иловайском. Далее спикер парламента Александр Турчинов сделал отчет о проделанной работе за время четвертой сессии. Среди самых важных решений это возврат Украины к Конституции 2004 года. Кроме этого, депутаты своевременно принимали решения, необходимые для проведения антитеррористической операции, создали Нацгвардию. Но все же в комитетах остается более двух Двух тысяч законопроектов и Александр Турчинов высказал надежду, что если эта э, это Верховная Рада седьмого созыва не сможет принять эти законопроекты, это сделают уже э, депутаты восьмого созыва, которые будут избираться 26 октября. После этих слов Александр Турчинов огласил о закрытии четвертой и открытии пятой последней сессии Верховной Рады Седьмого созыва. После этого традиционно прозвучал гимн Украины. Давайте посмотрим, как это было. Но и после этого депутаты э, хор имени Веревки э, исполнил и молитву за Украину впервые и впервые. Открытие четвертой сессии закончилось словами «Слава Украине!». Также депутаты, также не обошлось и в сессионном зале и без скандала сегодня. Во время выступлений и заявлений народных депутатов регионалка Елена Бондаренко уже в очередной раз на, за трибуной высказалась о том, что украинская армия, украинская власть обвинила украинскую армию украинскую власть. В трагических событиях на Донбассе, но ее выступление остановил спикер парламента Александр Турчинова отметил, что украинская армия как раз защищает страну и в частности защищает и регионалов. Ну а кроме того сейчас депутаты работают по повестке дня. Успели э, успели уже э, принять решение о повестке дня на пятую и последнюю сессию Верховной Рады седьмого созыва. Ну а сейчас провалили голосование за календарный план, который предусматривает то, что во время пятой сессии депутаты будут работать сессионные недели только по вторникам. Сейчас идет обсуждение этого вопроса. Среди важных решений, которые депутаты сегодня должны рассмотреть, это то, что э, планируется отменить пошлины и налоги на ввоз продукции оборонного назначения. Эти правительственные законопроекты депутаты планируют рассмотреть первыми, но кроме этого депутаты хотят еще... Дать возможность Надсовету по вопросам телевидения и радиовещания запрещать отдельные российские телепрограммы или вообще российские телеканалы, которые ведут информационную войну против Украины и ведут антиукраинскую пропаганду. Прошу послушать прямую речь. Мы вводим ответственность провайдеров, так как они не выполняют это решение. И, соответственно, у нас совета появляется возможность в судовом порядке адекватно реагировать на провайдеров, например, забирать у них лицензии, то есть работать на этом рынке. Ну а тем временем под Верховной Радой собралось сразу несколько митингов. Люди требуют люстрации и принятия законопроекта о выборах народных депутатов по пропорциональной системе и с открытыми избирательными списками. Но в, сами, в кулуарах сами депутаты говорят, что скорее всего это будет сделать невозможно, поскольку 226 голосов набрать будет очень сложно, ведь много депутатов, половина депутатов это мажоритарщики и они скорее Скорее всего, голосовать за этот закон не будут, поскольку им потом придется или э, проходить вместе с партиями, или отступить от политической деятельности, в частности, в Верховной Верховной Раде. Но, а, но все же депутаты надеются, что им удастся внести в сессионный зал этот законопроект и, возможно, набрать все же эти 226 голосов. Сейчас же депутаты продолжают работу по повестке дня о ее результатах в следующем выпуске. Вика. Спасибо, Аня. Напомню, с нами на связи была наша парламентская корреспондент Анна Каменева. Ситуация в зоне проведения силовой операции остается предельно сложной. Российские войска и боевики продолжают наступать, получая новые подкрепления с территории Федерации. Об этом сообщает пресс-центр АТО. Скопление подразделений вооруженных сил России зафиксировано в районах Васильевки, Раздольного и Комсомольского. Также наемники продолжают обстреливать украинских солдат возле населенных пунктов Тоненькая, Станица Луганская и Веселая гора. Кроме этого, по позициям сил АТО был открыт огонь из Смерча из Федерации. Близ Ленина, из засады российские военнослужащие Служащие обстреляли украинскую медицинскую э, колон, укра колонну украинских войск, автомобили которой имели соответствующую маркировку. В то же время наши военнослужащие производят перегруппировку сил, подтягивают резервы и наносят противнику ответные удары. Таким образом было уничтожено 50 боевиков, одну установку ГРАД и несколько единиц автомобильной техники противника. Один воец погиб и девять получили ранения в результате атаки российских военных и боевиков в Донецкой области. Об этом сообщает пресс-служба Насгвардии. Жестокие бои шли в районе населенных пунктов Раздольная, Васильевка и Староласпа. По силовикам был открыт огонь с артиллерией и систем залпового огня «Град». Украинские солдаты героически отразили все атаки противника. Вторжение российских войск на территории Украины началось 24 августа под Саурмогилой и Амвросиевкой, а не 27-го в Новоазовске. Об этом в эфире одного из телеканалов заявил советник министра внутренних дел Украины Антон Геращенко. По его словам, трагедия произошла не только в Иловайске, но и под Саурмогилой и Амвросиевкой, когда российские войска окружили и разгромили украинских силовиков. Это была прямая агрессия Российской Федерации, считает Геращенко. Пришли вооруженные до зубов солдаты с Рязанской Костромской воздушно-десантных дивизий с полным боекомплектом, которые численно превосходили украинских бойцов, подчеркнул советник главы МВД. Около двух тысяч кадровых российских военнослужащих, в основном десантники, погибли на востоке Украины. Об этом сообщил советник министра обороны Украины Александр Данилюк. Ранее он заявил, что российские вооруженные силы направили за последние дни в Украину 10-20 тысяч своих солдат. Украина готова к партизанскому движению, однако это не является приоритетом в сдерживании российской агрессии. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. По его словам, отрядам сложно действовать в степях востока страны, поскольку на открытом пространстве нет места для укрытия, откуда можно было бы носить эффективные удары. Однако при необходимости партизанское движение организуют достаточно быстро. Для этого есть все необходимые ресурсы, добавил Андрей Лысенко. Мариуполь будет бороться до конца, так заявил городской глава Юрий Хатлубей. Сами горожане готовятся защищать свой город от террористов, орудующих на востоке Украины всеми возможными способами. Накануне спикер СНБО Андрей Лысенко сообщил, в Мариуполе создан форпост, который надежно укреплен и инженерными сооружениями, и минными ограждениями. Выполняются работы, которые связаны с укреплением в аэропорту, и далее мы определим с таким образом промежутки, которые между блокпостами тоже создавать точки, которые будут укрепляться. Таким образом Мариуполь ⁇ это крепость. И в данной ситуации мы четко отрабатываем вместе с военными эти вопросы. В Германию на лечение отправляют 20 раненых украинских военных, в том числе вышедших из Падыловайска. Об этом сообщил директор военно-медицинского департамента Минобороны Украины Виталий Андронатий. По его словам, этого удалось достичь благодаря договоренностям между президентом Украины Петром Порошенко и канцлером Германии Ангелой Меркель. Террористы на востоке Украины жестоко пытают мирное население, а также задействуют в принудительном труде. Об этом заявила международная правозащитная организация Human Rights Watch. По ее сведениям, боевики используют гражданских в качестве заложников. В организации подсчитали, за последние пять месяцев террористы, орудующие на Донбассе, захватили несколько сотен таких людей. В частности, журналистов, граждан, которые поддерживают украинскую власть и религиозных активистов. При этом в отношении пленных боевики совершают вопиющие преступления. Ранее в Human Rights Watch заявили, что марш военнопленных в Донецке нарушает Женевскую конвенцию. ЕС подготовит новые санкции против России до 5 сентября. Об этом в эфире одного из украинских телеканалов заявил представитель Киева по Европ... при Европейском Союзе Константин Елисеев. При этом он объяснил, вторжение российских войск в Украину было неожиданностью для Брюсселя, и теперь странам Евросоюза нужно время, чтобы все осознать и приготовиться к новой волне санкций против Москвы. При этом речь идет не только об экономических санкциях, но и об ограничении доступа для России на финансовые рынки. Также Брюссель рассматривает и возможность лишить Москвы право проводить чемпионат мира по футболу в 2018 году Россия заплатит большую цену за агрессию против Украины. Об этом заявил в интервью одному из молдавских телеканалов министр иностранных дел Польши Радослав Сикорский. По его словам, Федерация уже платит такую цену. Российские солдаты гибнут, их хоронят тайком, а матери вынуждены искать своих сыновей. Сикорский подчеркнул, Запад должен сделать все возможное, чтобы урегулировать конфликт и помочь Украине отстоять свою территориальную целостность. Россияне перестают радоваться аннексии Крыма. Об этом говорят, говорит последний опрос Левада-центра. По сравнению с весной, количество граждан, которые испытывают чувство радости по этому поводу, значительно уменьшилось. 16% вместо 26%. Также россияне меньше одобряют действия руководства страны по присоединению полуострова. 40% вместо почти половины всех жителей. Сократилась и доля россиян, готовых пойти на сокращение личных доходов ради финансирования нового региона. Количество тех, кто категорически не готов понести личные издержки выросла с 19 до 28 процентов Генсек Совета Европы Турбьорн Ягланд посетит Украину с рабочим визитом. В Киеве он встретится с президентом Петром Порошенко и министром иностранных дел Павлом Климкиным. Политики обсудят ситуацию на востоке Украины, в частности, помощь Совета Европы Киеву. Ранее Ягланд призвал все страны предоставить гуманитарную помощь нашей стране в связи с событиями на Донбассе. Еще одним источником реверсных поставок газа стало больше. После Польши и Венгрии сегодня официально Украина начнет получать голубое топливо из Словакии. Под председательством премьер-министра Украины Арсения Ценюка и премьер-министра Словакии Роберта Фицо в полдень состоится запуск газопровода вояны Ужгород, благодаря которому Украина сможет получать до 10 миллиардов кубометров топлива в годовом исчислении. С этого дня объем поставок должен составить 27 миллионов кубометров газа ежесуточно. Цена ресурса будет составлять 360 долларов за тысячу кубов. Сегодня, 2 сентября, исполняется ровно 18 лет, как в Украине стартовала денежная реформа, и мы впервые увидели свою национальную валюту. И хотя первые образцы новой денежной единицы были изготовлены еще в 1992 году, дать гривне официальный старт, решили после обуздания гиперинфляции. В первый же день после день реформы были пересчитаны с купона карбованцев в гривну все цены, тарифы, зарплаты, пенсии, стипендии, средства на счетах предприятия, а также вклады граждан. Курс обмена 100 тысяч карбованцев за одну гривну. 15 дней эти две денежные единицы еще ходили в обращении одновременно, но уже с 16 сентября и до сих пор гривна является единственным законным средством платежа на территории Украины. А благодаря денежной реформе страна получила один из важнейших атрибутов государственности национальную валюту. Ну и пока на этом все. Еще увидимся. До встречи.